В этом видео я хочу вам немного рассказать про глубокорыхлитель наш. В случае наезда стойки на какое-то жесткое препятствие. Фермер попросил у нас э, сделать не 8 стойк на 4 метра. Э, все части глубокорыхлителя, которые подвергаются каким-то деформациям, мы... поэтому мы не экономим раму, сделали э, вот такое вот крепление. Для чего? Для того, чтобы но выглядит довольно массивно. Видите, вращая вот стал-рэп с двух сторон. Итак, всем добрый вечер. Почему вечер? Потому что у нас уже где-то в районе пол восьмого вечера. Я сейчас на сборочном участке производства Аверсагра. В этом видео я хочу вам немного рассказать про глубокорыхлитель наш. Делаем мы глубокорыхлители в линейке от 3 до 6 метров. Есть навесные, полуприцепные, прицепные. В стандартной комплектации они идут со стойкой параплаву. Как вы знаете, эта стойка требует большей мощности в лошадиных силах. Но этот глубокорыхлитель у нас идет со стойкой дельта плаву. Это по заказу нашего постоянного клиента. Вот. Это 4 -метровый. Он будет здесь с двойным прикатывающим катком. По поводу расстановки. Клиент попросил, фермер попросил у нас э, сделать не 8 стойк на 4 метрах, а 9, то есть э, шаг стойки примерно там 45-46 сантиметров получается. Вот. Э, давайте поближе рассмотрим, собственно говоря. Я знаю, что вам самое интересное в глубокорыхлителе, помимо его работы в поле, э, его рабочий орган, с него, наверное, и начнем. Итак. Стойка Дельта Плау. Покупали мы долото, вот этот вот отвал и стрелы с обеих сторон у убилоты. Несущую часть, то есть сам анкер, сделали мы сами из стали 45. Толщина вот здесь аж целых 36 миллиметров, что вполне хватит вам для полноценной беззаботной работы на большое количество гектар крепление сделали из стали 0,9 ГДВС это достаточно прочная сталь которую не будет выкручивать, выламывать если это про износостойкость, то это про жесткость конструкции прикрепили рабочий орган к креплению, мы болтом М30 крепость его 10,9 это с запасом вот на э, случай непредвиденных и неприятных ситуаций сделали здесь взрывной болт, так сказать. В случае наезда стойки на какое-то жесткое препятствие у вас сорвет вот это, вот эту гайку с вот этого болта, стойка уйдет назад, прокрутившись на вот этом вот болте. Таким образом, таким образом э, вы не потеряете орган и с конструкцией рамы ничего не произойдет. Рама здесь из стали 0.9 G2S тоже. Труба, цельнотянутый брус, без сварных швов. Э -э в чем отличие? Если видите вдруг сварные швы на раме, эта труба, наверное, там раза в два дешевле. И у на она уже, э кто работает с металлом в курсе, она вообще прям в разы менее прочная. Ее со временем э может там деформация какая-то с ней происходить, поэтому мы не экономим раму сделали с запасом, рама здесь от трехметрового глубокорыхлителя, э, на котором есть э, вот такое вот крепление для чего? Для того, что купили глубокорыхлитель трехметровый у нас, работали, купили более мощный трактор, уже неинтересно 3 метра. Вот можно сделать э, крепление отдельное на кронштейне и сделать из трехметрового четырехметровый глубокорыхлитель. Несущая часть рамы из стали тоже 0,9 Г2С, та же труба, профилем 100 на 100, задняя балка 150 на 100. А балки, на которых находятся рабочие органы, взяли аж целых 200 на 100. Прицепное здесь трехточка стандартная. На стали мы не экономили. Сделали, чтобы было у вас запасом, чтобы купили и рама у вас веками была в хозяйстве. Все части глубокорехлителя, которые подвергаются... Каким-то деформациям мы дополнительно усилили уголками из той же стали 09G2S. Покажу вам толщину. Вот вам толщина десятка э вот этих вот уголков. Вот как видите, даже вот здесь, свар... там, где сварной момент э балки, которая... на которой расположены органы, и вот передние балки, тут аж цельный уголок, который. Вот выгибали и, собственно, снизу еще один. И это все сварено. Вот таким образом максимально мы достигаем качества. Прицепное, кстати, имеет тоже вот ребро жесткости, которое тоже усилено уголками с двух сторон. Видите, справа и внизу. То есть вот настолько надежно продумали с запасом. Сейчас глубокорыхлитель еще проходит процесс сборки. Скоро смонтируют на него двухрядный прикатывающий каток. Про него позже. Глубина работы глубокорыхлителя может быть до 55 сантиметров. Конкретного, конкретного вот, конкретно вот этого глубокорыхлителя. Глубина регулируется достаточно просто. Не брали, не ставили цилиндры. Сделали простую и надежную систему. Это стал рэп. То есть Вращая стол рэп и поднимая вот эту э, вот этот механизм вверх, то есть само колесо поднимая вверх, э, вы зарываете глубокорыхлитель, э, опуская рабо, ну, колесо транспортное, получается вы вымеляете его. Также э, хочу отметить, что в нашей линейке глубокорыхлителей есть глубокорыхлители с, с системой внесения удобрений. Тогда на стойку дополнительно э, монтируется трубка через которую и по всеми проводами вносится минеральное удобрение. По желанию можно сделать внесение удобрений в два горизонта. На все это есть госкомпенсация. Если честно, глубокорыхлитель, хоть и четырехметровый, но выглядит довольно массивно, жестко, что говорит про его огромный потенциал в работе. Потенциал в чем? потенциал в ресурсе, а это прочность, количество гектар, сколько он отработает, в дальнейшей модернизации, то есть на него можно будет доставить систему минеральных удобрений. Сейчас будет происходить процесс монтажа двухрядной прикатки к глубокорыхлителю. В принципе, вот заканчивается монтаж прикатки, осталось э, затянуть гайки. Давайте про наш нашу прикатку. Здесь по спецзаказу поставили двухрядные прикатывающие э, катки. Сталь рабочих органов это сталь 45. Крепится на достаточно мощных брусах 100 на 100. Толщина здесь также десятка подшипники. Сюда мы поставили закрытого типа. Подшипник здесь фирмы SKF. И мы на подшипниках не экономим. Выбираем только проверенные, надежные. И только те, которые сюда подходят. Но таводницу все равно мы здесь поставили. Вот. Самое интересное, зачем здесь стал Вращая вот стал рэп с двух сторон, мы э, изменяем угол прикатки. Двух сразу. То есть тут уже по тому, как вам нравится. Можно один прям вдавить, получается, но вымелить задние, либо поставить их равномерно, либо наоборот, один идет, немного прикатывает, другой уже и прижимает сильнее. То есть тут все под ваше желание, как вы считаете нужным. Наша задача сделать возможность широкой регулировки для вас. Прикатывающие катки можно поднять вверх, чтобы они не участвовали в работе. Не обязательно их демонтировать, просто достаточно вытащить два пальца, приподнять кронштейны с одной стороны, со второй и пожалуйста. В общем, сделали, как всегда, надежно и просто, и понятно. Ну и, наверное, сегодняшний обзор уже подходит к концу. Спасибо, что вы выбираете нас. Пишите нам обязательно лай э, комментарии, ставьте нам лайки и чтобы мы поехали, его поснимали в работе для вас. Так что всем до новых встреч. Пока-пока.